Какой борода, наши отцы отсылают города. Так сидящие женщины и господа, чтобы покинул клуб один, да не когда. Я смотрю на ее путь, а мою бороду. Товарищ парня идет в мою сторону. Он не носит бороды, носит усы. Ему не помогли машины и часы. Борода решает вопрос. Жесткий сияние мокрый нос. У меня слышится на микрофоне тонет улицы. Всем рядом пацанам привет. Я обожаю только на туалете. Я подписал контракт в Blackstar. Они жалеют и пушат бороды. Для мужчины нет. У меня есть борода, я скажу тебе да. Я скажу тебе да. Если я или нет, то не его ответ. У меня есть борода, я скажу не да. Ты мне скажешь мне да. А сидящим, да, моя борода. Алейкум, самалейкум, насалам. Всем московским бородачам. Ты читаешь Тору или чтишь Коран? Или ты просто не бритый русский пацан? Береги свою бороду и носи бороду. И не брею по твоему поводу. Если все не убито, всем жилем, жиркам чека. Красный, ты красный буду. Вы теперь близки, слух идет по городу. Хочешь рядом поносить тебе свою бороду. Стремно краску лить по любому поводу. Уважаю наш каждый раз. Здесь каждый город и наш брат. И каждая малышка скажет да. Если не носит сломанная борода. У меня есть борода. Я скажу тебе да. Я скажу тебе да. Если бороды нет, вот ему и ответ. У меня есть борода. Я скажу тебе да. Скажи мне да. Это моя судьба, это моя борода. У меня есть борода, я скажу тебе да. И я скажу тебе да. Если бороды нет, вот мой ответ. У меня есть борода, я скажу мне да. Ты мне скажешь мне да. Это моя судьба, моя борода. Я тебе сезон, в деле борода чист. Все красиво молчи. Госпожа, всем привет!